Утро на телеканале «Россия» продолжают «Вести Чувашия». В студии Вероника Павлова. Здравствуйте. На календаре вторник, 5 сентября. В республике появится ягодная тропа и база отдыха с усадьбы чувашского крестьянина XIX века. На развитие этих проектов регион получил федеральный грант «Агротуризм». Общая сумма поддержки 18 миллионов рублей. Ягодную тропу намерено обустроить в Чебоксарском округе. За нее готов взяться питомник «Кивушка». А за возведение усадьбы в чувашском стиле энтузиасты с Красноармейского Валерий Шумилов сообщил в своем телеграм-канале министра сельского хозяйства республики Сергей Артамонов. Выплаты победители получат в следующем году. Между тем, познакомиться с чувашским бытом, отведать национальные блюда и попариться в настоящей деревенской бане можно уже сегодня. Душой за сельский туризм вот уже 15 лет болеет жительница села Тагаева Мариинско-Посадского округа Людмила Данькова. Прямо в своем подворье она организовала гостевой комплекс. Родовое гнездо она превратила в музей чувашского быта. Здесь уже побывали туристы из 37 стран. Туризм сезонный, в распутицу сюда не заедешь, а все потому, что асфальтовой дороги нет. Обустроить ее местные власти обещали не раз, но пока сельчане продолжают мириться с грунтовкой. Недавно дом, где вас ждут, отметил свое 15-летие. Надо поддерживать инициативу таких женщин. Эти материалы, старинные вещи, они пропадают потом. Вот молодежи, что посмотреть, на чем учиться, чтобы все это ценить. Планируют ли местные власти проложить асфальт в село Тагаево и как долго ждать сельчанам благ цивилизации? Об этом сегодня расскажем в наших информационных выпусках, а сейчас другим темам. Сегодня столичные новочебоксарские велосипедисты стартуют из города Спутника в сторону села Шоршило Мариинско-Посадского округа. Велопробег приурочен ко дню рождения третьего советского космонавта Андриана Николаева. Прославленного земляка не стало в 2004 году, и с тех пор любители крутить педали каждый год совершают своего рода паломничество на его малую родину. Инициатор пробега – велодвижение «Солнце на спицах». Старт в 11 часов от ДК «Химик». Ждут всех желающих. В этом году пробег пройдет в юбилейный 20-й раз. В музее космонавтики в Шоршилах спортсменов намерены встретить не только песнями и танцами, но и праздничным обедом. Начало сентября порадовало жителей Чувашии настоящим бабьим летом. Но, несмотря на теплую погоду, начинать укреплять свой иммунитет следует уже сейчас. Много витаминов и микроэлементов в морепродуктах, особенно в дальневосточной рыбе. Найти ее в эти дни можно в Новочебоксарске на выставке «Икра и рыба камчатская». Рыба – кладезь витаминов, она сохраняет свои питательные свойства и уникальный вкус. Особенно ценны для организма омега-3 и витамин D. Дальневосточные дары помогут подготовиться к сезонным простудам. Полезная и красная икра, она содержит кальций, магний и фосфор. Чавыча, икра, белорыбица, тунец, палтус, соленая, вяленая, горячего и холодного копчения, без добавления красителей. Всех ценителей полезных и вкусных морепродуктов ждут в городе Спутники на уличной площадке торгового центра «Семья». Выставка «Икра и рыба камчатская» будет работать до 9 сентября включительно. Я напоминаю, что сегодня любой желающий может примкнуть к велопробегу от Новочебоксарска до села Шоршило и почтить память прославленного земляка, космонавта Андриана Николаева. Все подробности в группе ВКонтакте велосипедного движения «Солнце на спицах». Таковы вести к этому часу. Оставайтесь на телеканале «Россия».